Всем добрый день! В сети мастерских Ялина мы ремонтируем дорожные сумки, сумки для спорта, чемоданы и сумки для путешествий. Часто очень в чемоданах меняются тележки, колеса, ручка для чемодана. Также можно поставить латки на углах. Чемоданы очень часто эксплуатируются очень интенсивно. Аэропорты, к сожалению, не всегда относятся добросовестно к багажу. Поэтому очень много после перелетов пользуются услугами нашей сети. Также для спорта сумки можно поменять молнии, если это мягкая из текстиля сумка, или искусственные кожи. Ручки поменять, делать заплаты или просто поменять бегунок. Сумки и чемоданы для путешествий, для тренировок. Мы готовы вернуть им первозданный вид, чтобы они снова были удобными и долго служили.